сегодня у нас 28 сентября уже. Дальний лес в тумане. Что он нам сегодня подарит? Проеду за грибами. Посмотреть. Может, будет что-нибудь трофейное. Лес осенний уже. Тут уже у дороги прямо березовик. Но он уже пожилой. Трогать его не будем. Мухоморчики. Спрятался и не увидишь. Вот там где. Я вижу что-то еще. Беленький молодой спрятался. Так, такое место, люди проходят, и их не видно. Вот как вот они растут, прямо в двух шагах ведь прошел и не заметил, прямо с теми большими грибами растут еще вот такие вот тут. Красавчики. Радостно вас находить, последние осенние грибочки. Такая елка со странным комлем, раздвоенным. В середине пустота, как на ногах стоит. Вот какой богатырь нашелся.
Вот ведь одно место, в другие места заезжал, ничего нету. Одно место, оно меня нынче вручает в эту засуху. И не вытащишь его еще. Эх, сломался. Сломался. Такое место здесь. Столько валежника, выворотней, пней. Там дальше. Но никогда не бывает здесь опять. Что странно. Хоть и холодно уже стало. Вот эти подберезочки продолжают радовать своим присутствием. Да тут не один, а парочка, оказывается. Ну что ж, достанем этих супругов. На осень глядя, и зонтики, похоже, начинают расти. А нынче их тоже совсем-совсем мало было. Почти не было. Болотина, трясина, зверье ходит здесь, тропы протаптывает, знает, где идти надо места. Какой выворотень, огромная елка была. Упала прямо в болото. И вот и снова, как в прошлый раз, пошел буквально ведь по грибам, чуть не раздавил, вот не видно их и все. Случайно только пока не упрешься, не увидишь. Стоят малыши. Вот такие славные
рядышком росли, братцы. Совершенно молоденькие, свеженькие. Кто-то выгрыз в нем дырку. Еще один. Тоже какой-то облупленный. Спрятался белый. Большой. Наверное, старый он уже. Как здорово, старый-старый пень, уже мхом покрылся, весь разложился, а на нем выросла березка вот такая вот, уже большенькая. Так вот все отжившее дает жизнь новому. Какая славная картина. Маленькие-маленькие стоят тут. Свеженькие. Вот это сегодняшний результат. 28 сентября. Корзинка есть, ну и ладно. И все, и слава Богу.
держу обратный путь домой. Грибов набрали. Все хорошо.